Мы пришли пареньками в этот снежный простор. Из холодного камня разложили костер. Нас побили метели, нас морозы сожгли. Мы с тобой побелели, но костер сберегли. Этот город родился в суровые годы войны. Тогда десятки эшелонов с углем отправляли отсюда в осажденный Ленинград в другие города страны. Теперь Воркута – крупнейший промышленный центр Заполярья. Рассказывает председатель города Николай Васильевич Морозов. Сегодня город от деревянных домов, от бараков, которые были в свое время, город превратился в крупный индустриальный центр многоэтажными зданиями, со всеми видами благоустройства, которым располагает эти новые строительства. Вот если посмотреть на наш предлагаемый... Новый общественный центр, который будет осуществляться, и надо, кстати говоря, уже начинает осуществляться его застройка, он будет представлять собой ряд крупных строений. В общественном центре недавно завершено строительство новой гостиницы. Церемония вручения символического ключа. Гостиница может принять одновременно 400 человек и с полным комфортом. За три года пятилетки в городе введено в строй более 250 тысяч квадратных метров жилой площади. Число работающих в объединении Барбутаубы растет, шахтерам нужны новые благоустроенные дома. Романтики. И действительно, молодежный город, его освоение, его богатство, работа на уровне предприятиях Баркуты, да и других вымышленных предприятий города, оно в первую очередь должна осваивать наши молодые люди, комсомольцы, прибывшие в город по комсомольским путем. Мы ищем молодых людей, которые пошли бы на освоение неизвестных богатств наших северных районов. Чтобы стать истинными хозяевами этого богатого края, надо учиться. В Аркутинский горный техникум – старейшее учебное заведение города. За годы его существования здесь обучились горному делу 6 тысяч юношей и девушек. Занятия проводятся в лабораториях, на учебном полигоне, освещенном новейшей техникой. В учебном штреке ребята на практике познают азы шахтерского мастерства. С момента основания города сюда по путевкам ЦК ВЛКСМ приехало 150 тысяч молодых энтузиастов. Более 30 лет трудится в Барпуте Григорий Иванович Чернышов. Начинал начальником участка, теперь директор одной из крупнейших шахт Северной. Вот на таких совещаниях в его кабинете ежедневно координируется работа всех служб. Но есть множество проблем, которые применить не решишь. Центральное диспетчерское. Сюда поступает информация со всех участков. назвал топливную энергетику одной из важнейших среди крупных многоотраслевых проблем. Это ставит серьезные задачи перед шахтерами Бакуты. Сегодня они добывают свыше 20 миллионов тонн топлива в год. И объем добычи все время увеличивается. Ведь по запасам угля Печорский бассейн занимает первое место в европейской части страны. Главная забота горняков за в и садом реконструкция, техническое перевооружение шахт. Более 90% добычи угля уже осуществляется механизированными комплексами. Григорий Иванович Чернышов не только хороший организатор производства, но и талантливый инженер. Когда в отпуск едет, обязательно через Подмосковье и Донбасс. Приглядеть там в от новую технику, и у себя внедряет. Так появился на Северной и первый комплекс, и краны для погрузки леса, и необычные комбайны. Теперь директор мечтает об агрегате, осуществляющем непрерывный поток угля, который управляет один человек. И совершенно техника безопасности в шахтах, но под землей на большой глубине могут быть всякие неожиданности. И горноспасатели готовы в любую минуту прийти на помощь. Это люди с крепкими нервами, моментальной реакцией, отлично знающие все особенности горной техники. Вот так по учебной тревоге выезжают они на очередное тренировочное занятие. И эта шахта тоже учебная. Воркута, город молодых. Средний возраст населения 34 года. В Народном ансамбле танца участвуют шахтеры, врачи, учителя, руководители заслуженный работник культуры Коми АССР Мария Георгиевна Лунгер. Коллектив побывал во многих городах страны и за рубежом, стал лауреатом Всесоюзного фестиваля самодеятельного художественного творчества трудящихся. хозяйство за полярные баркуты. Выращенные в теплицах огурцы, лук, круглый год продается в магазинах. Среднегодовая температура в Баркуте 6-7 градусов ниже нуля. Что может быть дороже нескольких живых цветов в полярную зиму? Первая цветочная оранжерея в городе была построена 30 лет назад. Теперь в большом тепличном хозяйстве выращивают до 400 тысяч цветов в год. Ни один семейный праздник у жителей Воркуты не обходится без цветов. 285 дней в году. Каждый погожий день – радость. А у есть возможность в любую погоду поплескаться, поплавать в теплом бассейне. Таких бассейнов в городе несколько. Теперь для всех школьников Паркуты занятия по плаванию обязательны. на необходимость дальнейшего развития сырьевой базы страны. И барбутяне с воодушевлением выполняют сложные задачи по освоению богат своего края. Литвея Арктики, могучий заставый рабочий, Бессменно горят золотые фонарики полят до снежной ночью. Они шагают сквозь снега и речь набрав на плечи ниточки сетей, похожие на длинных человечков, которых там рисуют для детей. Мы в детстве этих линий не видали. Мы сами их недавно провели. Мы в годы пятилеток начинали второе сотворение Земли. Большие годы прожили неплохо. Их осветили славные дела. На нашей памяти прошла эпоха, открыв источник света и тепла. В начале 30-х годов на угрюмом берегу реки Москвы была поставлена первая палата. Здесь советские геологи открыли богатейшие запасы каменного угля. Горстка смельчаков пришла сюда, чтобы вырвать у вечной мерзлоты сказочный богатство. Николай Иванович Константинов хорошо помнит 1935 год и час, когда вспыхнула первая электрическая лавочку и был смонтирован первый автомобиль. не жили Трудно приходилось пионерам за полярными детьми. 50 градусный мороз, ослепляла круга, расширство не выдерживал металл, а люди оказались крепче стали. Горбенка, ноты. Чибисов и их товарищи на зло стихиям дали жизнь Петхапина. 28 декабря 1942 года первая турбина приняла промышленную нагрузку. В те дни у главного счета управления дежурил электромонтер Швытов. Шли годы, росла энергосистема, росли люди. Ныне Сергей Григорьевич Швытов, директор объединенных ТЭЦ, мощность которой за четверть века возросла в сотни раз. Да, есть чем гордиться воркутинским университетом. На смену примитивному оборудованию пришла автоматика и телемеханика. А ведь 20 лет назад инженер Зоя Михайловна Жарина могла только мечтать о таком техническом совершенстве. Но все же и сегодня залог успеха люди. К замечательному коллективу энергетиков воркутинской ТЭС присвоено название "предприятие коммунистического труда". Плевать им на злые полярные фурги, Плевать им на Цельсия, сорок сил, Тянут они по заснеженной тумбе Тысячи электрических единиц. 1967 года. Коллектив предприятий взял высокие обязательства. Сдать в эксплуатацию пятый блок мощностью 50 тысяч киловатт. Это обязательство с честью выполнено досрочно к празднику Великого Октября. Техническая культура производства, передовые методы планирования, высокая производительность и крепкая сплоченность всего коллектива. Что дало возможность высоко провести победные знамена от маленькой паровой машины до энергии высоких напряжений. Вот о чем отрапортовали родины в юбилейном году в энергетики, превратившие лед в плане. Какой такой свет увидишь ты далёкой и очень близкой юности своей. Каких турбин услышишь ровный робот и пенье проводов среди полей. Когда стал ты на таковой сети, раскрыв глаза впервые видишь ты, что взявшись за руки стоят как дети, большие дети ленинской мечты.